Сегодня ровно 21 день с момента, как я получил вторую дозу вакцины. А это значит, что можно провести тест на антитела. Специалисты говорят, что сегодня уровень антител у меня максимальный. Давайте проверим, что получится. Сейчас вспомним, сколько капель крови и сколько капель жижки. Ненавижу это. Так, все, я думаю, достаточно. И 2 капли буфера. Интересные результаты. Смотрите, полосочка контроль пройдена, а IgM и IgG антител не найдено. О чем это может говорить? Вариант 1. Вакцина не работает. Вариант 2. Тест-система не работает. И вариант 3, что просто эта тест-система не воспринимает антитела от вакцины. Короче, нужно проводить более детальные исследования. Будем, когда в Питере, сдам кровь на анализ. Ну возможно еще 4-й вариант, что я попал в эти 5% неудачников, у которых вакцина не вызывает создание антител. У Иры написано, что она номер 1 доксидин-фен. Это вранье, я номер 1 доксидин-фен. Нет. Что-то погода в Ростове опять не очень. А это значит, что пора валить в Питер. Погнали. Все, пацаны, как всегда, разместились сзади. Мы с Ирой спереди. И можно выезжать в Санкт-Петербург. Ну, скажи хоть что-нибудь. Ты меня снимаешь. Погода прям питерская. Ну да. Готовят нас к поездке. Всего нам предстоит преодолеть 1800 километров, то есть от дома до дома. А сегодня мы будем ехать до Москвы. Итак, всего 1800, а сегодня 1100. То есть на завтра у нас останется совсем чуть-чуть, там 700 километров по скоростной трассе. То есть сегодня самый трудный день путешествия. Скажи, опять куда-то увозят меня. Господин, куда ехать изволите? В столицу. Самое сложное, конечно, выехать из города, потому что дальше мы выедем на скоростную трассу и по ней поедем до самой Москвы и потом до Питера. А вот из города выехать это... До свидания, Ростов-на-Дону. Увидимся очень скоро. Можно, пожалуйста, биг-тейсти большой с беконом, джуниор с беконом и 2 латте. Вам и большой, и джуниор? Да. Интересно, девушка меня погладит? Пап. Парам-пам-пам. Спасибо. Мы сегодня позавтракать не успели, поэтому вот так вот. Чё? Сняли самый лучший участок дороги, чтобы вы подумали, что в России дороги во. К сожалению, так не везде. А у нас все как всегда дождичек. А что мы делаем? Дорогу кладут, притом они насыпали какого-то говна, и он ногой его утрамбовывает в яме. Вот это ямочный ремонт, я понимаю. Перерыв на водопой у нас. Очередь. Джей в очереди стоит, да? Ой, вообще, какие вы, конечно, молодцы, пацаны. Пару слов, кстати, о коронавирусных мерах в России. Такое ощущение, на самом деле, что их уже вообще нету. Потому что вот на заправку я захожу, маски никто не носит, кассиры вот так на подбородке носят. То есть формально они есть, но неформально их уже никто не соблюдает. Несмотря на то, что, конечно, вакцинация у нас провалена полностью. Ну и окей, мы-то вакцинированы, нам-то что. А каждый сам за себя решает. Ну все, поехали дальше. Вот такие футболки и еще 2 или 3 других дизайна у нас в магазинчике продаются. Вот сейчас по всплывашке. Или в ссылке в описании, смотрите. Можете покупать хорошие. Нравится осень. После 450 километров по дождю. Посмотрите, какая красота. Это же совсем другой разговор. Кайф. Теперь едем быстро, безопасно и на расслабончиках. Примерно вот так на расслабончиках. Да, кись? Да, мама сказала. Дождик кончился, дубль 2. Мы уже в Москве, едем по Московской кольцевой автомобильной дороге. Это дорога, которая опоясывает Москву протяженностью примерно 110 километров. И нам нужно проехать пол этой дороги, то есть примерно 50 километров. И там мы уже заселимся в гостиницу и будем отдыхать. А завтра до Питера. Ничего себе, какая у вас кровать огромная.
Номер нам обошелся 4050 рублей, плюс 1000 рублей доплата за собак. Так, смотрите, какой странный номер. Получается, вот этот диван и вот это вот черти чё. И как мы будем матрас снимать на пол? Значит, не будем. Пацаны, значит, не прыгаем ночью никуда, поняли? Как тебе номер? Ну, диван вообще бесполезный здесь. Да, ну, в принципе, чисто хорошо все. Да, вообще хорошо. Да, номер Диван, хороший. вот эту штуку. Дин, чё в машине не пил? В машине не так вкусно. Ну, конечно. Спокойной ночи. До завтра. Доброе утро. Только Ира с Дином еще дрыхнут. А мы с Джем уже проснулись. Да, Дзейка. Вообще, вчера все прошло очень удачно. Мы супер удобно приехали в Москву. Мы проезжали МКАД где-то в период с 12 до часу ночи, когда там машин было гораздо меньше, чем обычно. Потому что вообще в час пик там, или в межчас пик я боюсь реально ездить по МКАДу, потому что там такое насыщенное движение, скорость высокая. А мы идеально его проехали. То есть вообще все супер. И сейчас мы собираемся, я уже искупался, пьем водичку, кофе и едем в Питер. Ориентировочно нам ехать 7 часов. Вся почти дорога по платным участкам. Джей, пошли маму будить. Пошли маму будить. Фас, куси маму. Ой, какой добродушный пес. Даже маму кусить не хочет, а? У нас в России есть поговорка: в Москву переезжают по работе, а в Питер по любви. Ну и посмотрите, как у нас удачно расположена гостиница. Мы сейчас вот с этой парковки выезжаем вот сюда, на Ленинградский проспект и на платную трассу, и все. Очень удобно. Правда, какая-то пробка тут на Ленинградке небольшая, но ничего, постоим. В путь? Да. Пока, Москва. Прямо 10 километров. Кто там такой сидит? Напоминаю, что платные дороги в России можно оплатить либо наличкой карточкой на въезде, либо вот таким вот устройством, которое называется транспондер. Ну, Ира сейчас вам показала его. Он, получается, с моего электронного счета снимает деньги, я проезжаю просто зеленым светом. Путь от Ростова до Москвы, там платные дороги не везде, стоил 900 рублей, а от Москвы до Санкт-Петербурга, тут получается 600 километров платных дорог, стоит 1400 рублей. Сейчас все переведется здесь в доллары и евро. Прикольно, самолет аэрофлотовский в Шереметьево садится. Вообще такое ощущение, что он сейчас рухнет, да, еле-еле тянется. Санкт-Петербург, священный град Петра нас ждет. Я так радовался, думал, что все-таки наконец-то всю дорогу от Москвы до Питера сделали платной. Но хрен там, 15 лет строят и все еще 50 километров не доделали. Обход Твери, вот так вот через поселки едем. 15 лет, Карл. Мы один раз, когда ехали в Питер, по-моему, в 2019 году, здесь проезжали ночью и видели такое кровавое месиво из машины лося. Просто ужасное, конечно, зрелище. Поэтому реально участок опасный. Сейчас ваша мама придет, она за кофе пошла мне. Вот вы нетерпеливые, маменькины сыночки два. Че, Дин, соскучился по Питеру уже? Ты Питер уже или нет еще? Джей, как думаешь? И мы в Питере. Мы в Питере! Вообще, что Москва, что Питер, что Ростов, вот с этой точки зрения из-за руля выглядят абсолютно одинаково. Так, ну мы приехали, но мы-то не знаем, где дом находится, там только Дима был. Мы возле дома встали, а где въезд, где что, непонятно. Узнаете? Не забыли? Смотрите, что за питерский пацанчик идет, а? Ну по нему же видно, что он из Питера, а? Подножка. Здорово. Снял. Отлично, с Москвой вообще шикарно. Джей, пошли смотреть, кто там. Смотри. Кто это? Почему ты меня не чешешь пузо? Тихо. Ты видела, он его сначала не узнал? Понюхался.
Вроде бы вот в этом доме наша квартира. Почему я говорю вроде бы? Потому что мы-то ее не видели, мы видели ее только на картинках. Ее смотрел Дима. Дима говорит, квартира хорошая. В общем, рум-тур у нас будет вместе с вами одновременно. Мы не знаем, что там, чего там ожидать. По картинкам вроде ничего. Так, у нас парадный. Мы говорим, как в Питере, не в подъезде, а в парадный ремонт. И мы живем где-то наверху, так что собак носим на руках. Я немного в шоке, честно. Сейчас я проведу вам рум-тур. Итак, вот мы заходим из коридора. Посмотрите, какие высоченные потолки. Это коридор. Это зал. Он огромный, просто нереальный. Телевизор очень старый. Чтобы играть в PlayStation нормально, надо будет новый телевизор купить. Но он вот здесь вот удобно встанет. Потолки какие. Люстра прикольная. Так что, наверное, телевизор вот здесь вот поставим. И вот этот диван развернем туда. Всякие комодики. Вот здесь чувствуется питерский дух, да? Это кабинет. Я еще просто не везде знаю, где выключатели, так что простите меня за задержки. Значит, тут один стол, и вот здесь вот надо будет второй стол докупить. Ну, что-нибудь из Икеи. Кабинет очень просторный тоже. Идем дальше. Вы, я думаю, уже понимаете, да, масштабы этой квартиры? Так, вот это гостевая спальня. Да, гостевая спальня. Ну, тоже она достаточно просторная. Кухня. Кухня всем оборудована необходимым. Диванчики. Здесь еще один телевизор. Вот еще один телевизор. Камин действующий. Очень прикольно выглядит. Он, не знаю, видео передает или нет. Холодильник большой, все дела. Так, идем дальше. Это мастер-каюта наша. Основная спальня. Так. Мы здесь уже принесли немножко вещей. Это мастер-спальня. Она просто огромная. Она, я не знаю, метров 30, наверное. И посмотрите, какое тут гардеробище. Ира, ты в качестве масштабной рейки сейчас. Поняла. У меня шматья нет. Да, и даже у пацанов столько нету шматья. Пишите дальше. У нас из мастер-спальни тут есть вот санузел. С джакузи. Да, джакузи. Слушай, ну все классно тут. Все классно. Так, еще один санузел. Сейчас я вспомню, где он. Там? Ага, иду. Так, это постирочная. И стиралочка стоит, умывашечка. Так, вот здесь стекло разбитое у этого, но здесь поменяют его. У душевой еще одну. Это, условно говоря, гостевой туалет. Слушай, квартира просто нереально огромная какая-то. Им реально надо, блин, ее будет... Да, они, честно говоря, продешевили. Они плохо ее сфотографировали и не нарисовали план. Но мы им скажем об этом. Уже, да, перед отъездом. Эта квартира площадью 223 квадратных метра. То есть это как 3,5 квартиры у нас в Ростове. Тут эхо. Прикол, вообще прикол. Эта квартира обошлась нам 130 тысяч рублей. Что, конечно, безумно дорого в целом по российским меркам за квартиру. Но за эту квартиру, наверное, это не очень дорого. И теперь по 130 тысяч каждый месяц. Ну, конечно, серьезные деньги. Но мы к этой поездке готовились и деньги, соответственно, откладывали. Так что мы были готовы примерно на это. Какая огромная, скажи, квартира. Я боюсь потеряться тут. Вообще нам было очень сложно найти квартиру, потому что, во-первых, мы с собаками. Никто не хотел селить нас с собаками. Во-вторых, потому что мы на короткий срок, всего на 4 месяца. Все хотят сдать квартиру сразу на год и так далее. А мы-то очень честные, мы же не будем врать. То есть у нас был вариант сказать, что мы на 11 месяцев, а потом за месяц предупредить, что мы съезжаем и все. Но мы же не такие, поэтому было очень сложно. И по сути это первая квартира, которую мы смотрели, которая согласилась нас принять. И первая квартира, которую мы сразу же и сняли. Ну, я доволен, мне очень нравится. Эхо, конечно, немножечко такое, но к нему привыкаешь, я думаю.
Любимая, я думаю, нам придется с тобой общаться по поводу, с помощью приложения рация на часах. Да? Потому что по-другому вообще. Здесь отдыхать очень круто. Конечно. Ну, как А мы, целый. смотри, мы повернем это все потом к телевизору еще. То есть мы когда телевизор купим сюда нормальный, мы все повернем к телевизору. А нет, конечно, без вариантов вообще. А это старый, у него HDMI нет, я сюда PlayStation не подключу даже. Да, кстати, вот этот телевизор нормальный, сюда можно PlayStation подключить. Так, ну мы сходили в магазинчик, немножко разложились. Самое главное, подключили PlayStation. Дима поиграл в PlayStation, наконец-то 5-ю, да? Ага, да. И сейчас будем есть стейки и пить плантаже, черногорское вино. Спасибо, Люба привезла нам винишко из Черногории. За Питер. За Питер. Ира, расскажи про исторические исследования, которые ты провела по поводу нашего дома. В нем жила дочь Третьякова. Того самого. Да. Да, который меценат был. Дом пропитан историей. Я уверен, что в советское время тут коммуналка какая-нибудь была задрипанная. Тому, кто найдет дом в исторической части Санкт-Петербурга, не пропитанного историей. Да, можно поставить бутылку плантажа, это 100%. Даже 3. Да, это точно. Я с девчонками там на свидание пока хожу, я им провожу экскурсию по городу. И вот рассказываю, тут убили как бы кого-то, тут убили кого-то, Романовых вот тут убили, и там одного из Романовых убили. Откуда мне это знать? Я знаю, что Романовых убивали в Петербурге. Я не знаю, сколько было Романовых, но я всем рассказываю, что вот тут убили Романовых, вот там убили Романовых. Главное, что девчонки ведутся. Ты опять что-то мастеришь. Рампы делает собака. Мы решили, что будем делать каждый раз новые рампы, потому что вот эти складные конструкции занимают очень много места. Эти рампы мы потом не выкидываем, мы куда-нибудь отдаем. В Черногории мы отдали в приют для собак. И здесь, я думаю, в Питере мы еще проще их пристроим. Так, сладкий, заходи. Давай, наступай. Давай. Скажи, почему проверяем на мне, а не на Джея? Вот умница. Нужно больше рамп. Ну да, одна рампа на диван в зале, другая рампа на кровать. Ну все, пускай полотно приклеивается к основе. Все нормально получилось. В общем, цена одной рампы получилась примерно 2300 рублей. Вот эти вот ножки металлические, очень дорогие угольники, оказались по 700 рублей штука. Хозяин квартиры сказал нам, что с собаками можно гулять в Таврическом саду. Вот идем проверим сейчас это. Как же в Питере красиво вообще. Даже не верится, что это у нас в России. Офигенный, конечно, сад просто. И нет ограничений на гулянку с собаками. Единственное, что до сюда идти где-то минут 10. То есть они уже все дела успевают сделать. Но ничего, зато здесь можно походить как следует, выгулять их, чтобы они уставали, да, выгуливались. Тут, блин, такая атмосфера, что мне самому хочется сесть под ближайшее дерево и начать читать книжку. Это прикольно. Вот что-то гуляем, и возник один вопрос. А чем занимаются все вот эти вот бездельники? Ладно мы, а они чем занимаются? Что, тоже ютуберы? На завод идите. Иди давай на Кировский завод трактора делай. У меня образования соответствующего нет. Могу только в поликлинику. Ну, ты можешь в медпункт на Кировский завод. Вариант. Я подумаю.
конечно, первым делом нужно поехать в Икею и докупить нехватающую мебель. Нужно Ире купить стол, купить стул, купить полотенчики, постельное белье и тому подобное. Это всегда так. Попробуем выехать из этого двора. Ох уж эти уютные питерские дворики. Красотенежка. Короче, в Питере забили на все ковидные меры еще больше, чем в Ростове. Все ходят вот так, в лучшем случае. Ну, мы тоже так ходим. Нам-то что, мы все вакцинированы, чипированы. Дима, а как ты себя чувствуешь после чипирования? Ну, вот уже в ушах какие-то звуки появились, и Bluetooth постоянно переключается на телефоне не на ту частоту, на которую надо. Вот. Есть вопросики. Понятно. И монетки прилипают к месту инъекции. Да вот, ты чё? магнитятся, да. Короче, мы приехали в Икею, но это не Икея, а дизайн-студия, только где они кухни проектируют. Тут, я не знаю, 100 квадратных метров весь магазин. Мы туда приехали. Икея, магазин мебели, да. Открыто да. до 22. Короче, у нас проблема, мы же хотели тефтелек в Икее поесть, а есть хочется. 26 минут. 26 минут, ну поехали. Я думаю, это просто у нас мозги от вакцинации отказывают, и мы поэтому так тупим. Да, галлюцинации, поствакцинальные галлюцинации. Да. Я читал на форумах, что такое было. Так хочется тефтелек в Икее, а мы опять в пробку встали. А что ж такое? Запах тефтелек. Погнали. Да, кстати, Икея, вы помните, что вот о канале заходите, там моя электронная почта, и пишите про рекламу нам. У нас очень любят тефтельки в Икее все. Сейчас, конечно, такая очередь, что можно было бы, наверное, не стоять. Но зачем мы сюда приехали? Можно было и онлайн заказать все. Смысл-то весь в тефтелях. Ну что, долго в очереди стояли? Полчаса. Очередь, мэн. Давайте ресторан с такими же тефтелями, как в Икее. Тем более рецепт уже выложен в интернете. В меню пишите тефтели, как в Икее, и все. Я буду там ходить. Ир, хватит, пошли. Я совершаю покупки онлайн. Охренеть народу на Невском. Мы же не привыкли, что столько людей видеть. Ага. Вообще сейчас в Питере еще очень много приезжих, типа как мы. Потому что, во-первых, сейчас сезон белых ночей, во-вторых, чемпионат мира, чемпионат Европы по футболу. Здесь будет в Питере много матчей. И в-третьих, Петербургский экономический форум. То есть все сразу сложилось, и народ понабежал. Питер не резиновый. А здесь дом-музей Анны Ахматовой. Давайте зайдем. Очень классное камерное место тут, конечно. А еще прикольно, что он там литейный, там шум-шум-шум, а сюда заходишь, так Да, здесь тихо, очень классно. и Здесь, птички по-моему, поют. пианино стоит. Да, вон играет. Кто-то играет? Маленького принца. Да. Это какая-то новая экспозиция, этого не было. В общем, это экспозиция Бродскому посвящена. Половина пальто замурована в стену. Почему выставка Бродскому? Потому что Анна Ахматова была одной из первых, кто признал его талант. Вот как оно. Здесь просто офигенный такой камерный садик. Кайф. Сюда заходишь, тут так спокойно. Прям супер. Здесь тоже непреодолимое желание сесть под деревом, читать книгу. Да что такое? Хоть в книжный беги. Литрес. Тут могла быть ваша реклама. Здесь, конечно,
все стены исписаны стихами. Я думаю, что не только Ахматова, многие тут свои пишут. Истина как поэзия, а большинство не любят поэзию. Это сильно. Здесь, конечно, в каждом доме жил кто-то великий или кто-то известный. Это вообще прикольно. И почти каждый второй дворик заходишь, там какой-нибудь музей. А потом будут говорить, что вот в этом доме жил сам Доксидин. Да-да. И Пуппи Джей. В Ростове на такое, я сказал, разруха. Все разваливается, все грязное. А здесь я говорю, аутентично. Красота какая вообще. Что это за здание? Давай тебе Димон проведет экскурсию. Он же сказал, лучше что уже все знает, да. Да, там точно кого-то убили. Так, а сейчас мы пройдемся по такому японскому парку. Нам рассказал о нем наш фанат. Скоро мы с ней встретимся, она из Питера. Давайте посмотрим, что тут есть. Да, шикарно. Так можно видос снять. Что это у него в зубах? Прикольно. Так, что нам нужно? Нам надо пацанам кимоно и маленькую катану. И что-нибудь про самураев замутить. Смотрите, вот это как будто бы задний двор монастыря. Тут можно, что Джей будет тренироваться и рубить катаной бамбук. Я уже просто вижу этот кадр, как стоит Дин, смотрит прямо в камеру, поднимается катана и такой раз, чик, открывается лезвие. Ой, Ир, смотри. Птичка, а ты кто? Ты вороненок, что ли? Он упал, муж, его надо спасти. Кто не понял, рассказываю. Дерево, на нем ворона, внизу вороненок. Что делать, мы не знаем. Чем закончится эта душераздирающая история, непонятно. Я ставлю на кошек. Иди ты. Оба-на. А вон кошка пришла. Ну все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У меня просто ощущение, что я сейчас нахожусь внутри фильма. Мой учитель осьминог. И вот сидишь и не знаешь, что сделать. То есть, с одной стороны, наверное, не стоит вмешиваться в естественный порядок вещей, да, а с другой стороны, так жалко этого вороненка. Ну, кошка следит за большой вороной. Ты прикинь? Это, знаете, когда смотришь документалку про тигров и львов, всегда жалко, что они там голодают и не могут найти себе добычу. Когда смотришь документалку про антилоп, так жалко то, что львы и тигры их догоняют и съедают. Все зависит от точки зрения. Вы поняли, что они на меня напали? Я его просто снимал, я его не трогал. Так, а вот она подмога. Это разборка питерская. История никак не достигнет своего катарсиса. Просто. Что, может, это правда? Типа, как в Спарте? Типа выпнули, если ты выжил, то ты достоин, если нет, то нет. Мы сейчас прочитали то, что такие птенцы называются слетки, и это нормально для ворон, и их не надо трогать, все нормально, они сами выживут, надеюсь. Или нет. Выживут. В общем, мы приняли решение не вмешиваться в естественный порядок вещей. А вот какой тут мостик тоже. Чисто японский стиль. Будем снимать самурая. Вообще, мне кажется, это очень логично в столице Российской империи снимать видео про самурая, да? Ну Хорошо, да? Река Нева. Уже 9 часов вечера, 10-е, светло как днем. Белая ночь — это прикольно. Но надо иметь плотные шторы дома, чтобы нормально ночью спать. А тебе нравятся белые ночи? Прямо аж вставать, уходить не хочется. Здравствуйте. Ой, причесоски какие
Все как я люблю. Как я тебя поймаю? Поймаю. Догоню. Догоню. Опа! Догнала. Я смотрю, ты прибарахлился. Так, все. Одежда и реквизит приехали. Ира занимается своим самым любимым делом. Разбирает все. Слушай, я только одно не пойму, как ты здесь все разместишь? Здесь же так тесно. И надо еще, я думаю, докупить вешалок. Конечно же. Очень мало, да. Кстати, смотрите, это голова Бо. Мы решили, что мы тело-то ему найдем любое, а голова у него уникальная. Это легко. Горжусь. Ну хорошо. А у меня еще стол. The next day. Прошу покинуть вас мой стол, миледи. Я-то думала, ты хочешь со мной поближе быть. Ну, вот на расстоянии 2 метров меня вполне устраивает. Понятно. Слышал, малыш? Вот так и тебе скажет когда-нибудь. Уйди от меня на расстояние 2 метра. Теперь эту комнату можно называть 50 оттенков коричневого. 1 коричневый, 2 коричневый, 3 коричневый, 4 коричневый, 5 коричневый, 6 коричневый, 7 коричневых оттенков как минимум. Давай посмотрим, как ты выглядишь с моего рабочего места. О, нормально, можно наблюдать, чтобы ты это не ленилась. Так, смотрите, пришел мой тест на антитела на коронавирус. Да, Смирнов Илья Васильевич, 32 года. Какой ужас. В общем, у меня 1000 бау на миллилитр. Я так понимаю, что все, что свыше 550, это защита, как у Терминатора. Ну что, как прогресс? Ну, я не знаю, мне места не хватает. Пошли кино посмотрим. Потом разберем.